Здравствуйте, мои любимые зрители! Я на даче уработалась, жгла валежник сегодня. Вот костер догорает из веток и бревен. Вообще, конечно, жалко, что дерево приходится так пустую сжигать. Лучше было бы его утилизировать. Но я пыталась найти покупателей. Мои друзья, у которых есть камин, сказали: не надо, можешь сжигать на даче. Ну вот как-то так и получилось.